Всем добрый день. На улице сентябрь, погода сухая, теплая. Дожди обещают каждый день, но они никак не идут. И начали спеть персики. Персики на этом дереве очень крупные. Веточки все гнутся под тяжестью. Но осыпаются, конечно, в первую очередь какие-то поврежденные персики. Ну вот, например, сегодня утром встала, лежат персики на земле. Ну, это либо червивые, либо еще какая-то причина. На вкус они еще слегка резиновые.